Здравствуйте всем, дорогие мои друзья. Сегодня у меня в гостях актер кинотеатр, самый прекрасный, хороший мой друг Константин Соловьев. Огромное, конечно, спасибо, что он пришел. И, конечно, наша программа «Переулок судьбы». Это, который на своей странице будет показать, на YouTube можете смотреть. А сегодня мы будем откровенно общаться с Константином. Да, здорово, Мигди. Привет. Я забыл про корону. Да ладно. Это шутка. Шутка, да? Да. Хорошо. Пожалуйста. Можем так. Можем так, да. Можно колесо так сделать, чтобы не больно было. Да? Да, дорогие друзья, конечно, мы постараемся откровенно отвечать на все вопросы. У меня есть несколько вопросов, конечно, своих. Начинаем от хорошей темы. Заканчиваем плохой, да? Заканчиваемся. Другие. Да, Вот самая хорошая тема, наверняка, вот скоро будет День влюбленных. Я хочу просто задать вопрос и спрашивать, веришь в любовь? Да, скорее всего, да, и больше, да, с возрастом начинаешь больше осмысливать эту, само понятие любовь, саму любовь, потому что когда в молодости там бурлят гормоны и не знаешь, где любовь, где страсть, тут уже с возрастом уже начинаешь понимать, где, есть некоторые ограничения, не ограничения, а в смысле такие разделения. А так, да, я верю в любовь, и что она существует, что она есть. Можно вопрос второй? Прости, Так, я перебиваю. давай. А что такое любовь для тебя? Любовь – это сложно так сразу сказать, это так больше любовь. Сейчас я подберу слово. Я могу словом. это сказать вот так, что раньше, когда меня задавали этот вопрос, я заранее придумал, у меня была коронная фраза. Какая? Любовь – это совокупность шести чувств. Да. Совокупность 6 чувств. Это ты как-то... Все вместе. Наверное, может быть, совокупность 6 чувств. Не просто совокупность 6 букв. 6 чувств. Да, 6 чувств. Не 6 букв, любовь. 6. Может быть, да. Черт его знает, на самом деле, знаешь, я всегда тоже чем думал. отличается любовь к своей половине, да? Любовь к родителям, любовь к животным, любовь к жизни? Вообще есть... Богу, да? Да, есть, как называется, там, по-английски unconditional love, как это называется, господи, без... Отлично. Как это называется, господи, по-русски-то я забыл. Unconditional, безусловная любовь, которая есть, наверное, цель всего живого. Там, если Бог любит всех нас, безусловно, то есть как такие, какие мы есть, к этому, конечно, надо стремиться. А мне кажется, нету любви, разграничений, любовь к родителям, любовь к детям. Любовь не имеет границ. Она не имеет границ, его нельзя, если его разделить на молекулы, на атомы, то тоже не любовь, это уже получается, знаешь... Отдельно буква «Л». Да, то есть не получается совокупность 6 чувств, как ты сказал. Оно есть, ты чувствуешь это и не можешь, иногда просто не можешь это выразить. То есть иногда ощущение, что ты любишь, и все. Да, я помню, когда мне было, честно говоря, 19 лет, я помню, любил без ума девушку. Я сейчас открыто могу об этом говорить, так как уже жена, так как это молодость. Да. И действительно, я вспомню, когда я хотел ее как-то встретиться, увидеться. 2 часа до этого у меня как будто сердце чуть не выскочило. Вот скоро. Я и ждал ее, она сейчас придет. Пришла, вот я так и смотрю. Я это чувство, действительно говорю, очень необычно. Вот встретить свою любовь. Для меня это чувство такая, любовь это не просто чувство, любовь это должно быть во всем. Да, оно не может быть просто отдельно, оно должно быть
как изливаться, она должна быть Любовь это везде. в тебе, внутри. Любовь это все. Да, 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 да. Поэтому, получается, дорогие мои друзья, без любви жить невозможно. Невозможно, да. Да, многие просто девушки, очень многие есть, которые говорят, мужчины не умеют любить. Почему это? Не согласен. Но если ты подходишь к любви с типа, практической точки зрения или же с точки зрения меркантильной, то да, иногда, наверное, мужчины не умеют любить. Нет, не Нет, умеют. на самом деле, давай мы как мужчины с этим обсуждаем. А может быть, девушки не умеют любить? Понимаешь, сейчас начнется спор, девушки не умеют любить или мужчины не умеют любить. Нет, все умеют любить, просто есть определенные... От человека зависит. Конечно, от человека. Но вот все равно мужчины, все равно иногда мужчины могут, например, ну, как ты знаешь, мужчины могут забыть, например, романтические какие-то подарки, а девушка может обидеться и сказать, ты меня не любишь. День рождения даже. Да, вот. День рождения. Да ты меня не любишь. Блин, ну нет. А как это можно? Действительно, это поступок, который люди сделают, вот, допустим, любящий человек сделает, это так роль играет. Вот если действительно много дел, я забыл, вот, допустим, какую-то дату важную, это значит все, я не люблю? Я тебя поддерживаю. Спасибо. Дорогие друзья, поэтому если ваш второй половина забывает день вашей свадьбы, день рождения, Как я тебя понимаю. да, это не означает, что он не любит. Это означает, он просто хочет потом сделать сюрприз. Потому что в этот день вы ждете сюрприз. Да? Это не сюрприз, когда вы уже ждете. Конечно, поэтому, сюрприз, да, когда это не неожиданно. Да. Вот, поэтому, дорогие друзья, мы тоже умеем любить, так же, как вы умеете любить, но просто... Но мы не обижаемся просто, когда забывают наши дни рождения. А хорошо, такой Мы не вопрос. обижаемся просто. Действительно, очень важный вопрос. А можно одновременно любить несколько человек? Допустим, или мужчина. Я девушки знаю, которые одновременно любят, действительно любят несколько человек. А как ты думаешь, мужчина может одновременно несколько девушек любить? Такой-то провокационный вопрос. Вот что поделать, дорогой мой, что поделать. Потому что я ты вижу в очень магазинах, что происходит, дорогие мои друзья, в День влюбленных мужчины покупают подарки. А если подойдет и спрашивает, кому, это очень трудный вопрос. Ну, мужчина же может любить, например, жену, дочку. Дочку, И отлично, все. тещу, ну, бабушку, маму. Хватит. Хватит, да? Отлично. Значит, мужчины не умеют любить одновременно несколько девушек. Это ответ Косты. Я считаю, что нет. Есть любовь, но мне кажется, мужчина все-таки может любить по-настоящему любить все-таки одну девушку. Одну, да. Ну, естественно, там своих детей, но это другое все равно. Получается, ради этой одной девушки готов, допустим, рисковать и что-то сделать. Конечно. А остальные, если есть, как известно говорят, вот все любовница. Конечно, это мне очень тяжело об этом говорить, но когда человек в достатке, с деньгами, может позволять себе это, и есть очень много любовниц. Но, дорогие жены, я хотел вам сказать то, что сказал Костя. Действительно, любовь это по-настоящему, если любит, это одну женщину можно по-настоящему любить, а остальные как-то, важно, чтобы их не было, но если есть, они не любят их. Правильно? Да, дорогие друзья, так как у нас была очень важная тема. Первый вопрос. Начинали от того, что Константин верит в любовь, да, верит. А мы развивали эту тему и дошли до того времени, сколько человека можно одновременно любить. Выводы сделали, что действительно можно любить одного человека по-настоящему. Остальные как-то, они присутствуют или не присутствуют у кого-то. Их называют любовницы, да? Или любовники. У девушки тоже бывает. Но, дорогие мои друзья, это я у Косты тоже буду это спрашивать. Это честно мое мнение.
Я считаю, если хотите, вас по-настоящему любили, научитесь любить.